Вітаю вас, шановні друзі, щиро і сердечно, як завжди, наразі оцій порі на вас чекає черговий випуск передачі. Будьте здорові! Сьогодні до вашої уваги рубрика Медичне сьогодення. З цієї нагоди ми запросили до нашої студії лікаря-невролога. Це Микола Тарарощенко. Він працює у третій міській лікарні. Вітаємо вас, пане Миколо, В нашій студії ви вперше і говоритимемо, виходячи з того, що у студії невролог так, мабуть, про проблеми саме цього аспекту. Сьогодні повернемося до відомого, знаного, ненависного, але все одно дуже поширеного інсульту. І будемо говорити про те, чому варто його боятися. Можно можно его вообще уникнуть? И если уже у эта катастрофа, как говорят медики, так слово действительно хорошо подобрано, что делать с той катастрофой? Будь ласка, про инсульт. Добрый день. Рад приветствовать наших зрителей в этой студии. Хочется сказать о том, что инсульт, к сожалению, был, есть и остается той проблемой, которая действительно сказала Татьяна Владимировна, сравнима с катастрофой. Он, он называется «острая сосудистая катастрофа». Вдумайтесь в эти цифры. Вот представьте себе, каждые 4-5 минут в нашей стране случается один инсульт. Каждые 16 минут кто-то оставляет этот мир вследствие тяжелых последствий, которые наносит эта болезнь. Вот давайте себе примерно посчитаем что в сутки эта болезнь наносит 85-90 жизней, что сопоставимо, наверное, с войной. И если война, ну, не хочется даже об этом говорить, потому что ну, Там человечество век... должно жить без войны, Там человечество он век, должно он быть и не в мире. Можно на Совершенно а верно. Тут можем а здесь деток. получается, что этот человек мог бы жить. Мог бы творить, мог бы быть полезным для своей семьи, для своих близких, для своих родных, для своих любимых, а он либо уходит, либо что еще тоже очень важно, ведь инвалидность страшнейше. после инсульта все-таки это страшнейшее. Тоже знаю. очень и очень У -у -у. высока, и поэтому мы совместными усилиями и должны сделать все возможное для того, чтобы их было меньше, У -у -у. чтобы обращение было за помощью вовремя, эта помощь У -у -у. адекватная. Пане Микола, можу я сказати про те, що людина фактично десь ну, можливо, на 50 – це багато, але на 30 – сама себе веде до того інсульту? А, ну, наверное, проработав 23 года врачом-неврологом, можна сказати одно. Контрольный пакет акций в руках Господа Бога. Но та часть, которая отводится нам, вне всякого сомнения, от нашего действия или от нашего бездействия зависит очень и очень многое. То есть как мы поступим или не поступим, мы себя либо защитим, либо приведем на больничную Что кольку? мы делаем для того, чтобы потрапить на лекарня, на лишко с инсультом? Что мы делаем не так? Ну, во-первых, образ жизни. Это и вредные привычки, это и курение, это и алкоголизм. К великому сожалению. И это явление есть, оно распространено. И... Но вредные привычки и малоподвижный образ жизни, но вредные привычки вредными привычками. А знаете, самое главное есть непринятие проблемы той болезни, которая уже существует. Або незнание. Або, ней. ну, если а, есть незнание, то справа ее одна. А когда человек знает, и ничего, власне, не делает, То вже зовсім зовсім інша справа. Добре, поговоримо про ті моменти, що людина вже знає, щось з нею не так, щось в організмі не так відбувається. Але ну, сидить вдома, обрала собі такий шлях, що не так відбувається в організмі і що має насторожити. Ну, кожен чоловік має завжди знати рівень свого давлення, уровень сахара в крові. И люди старше 40 лет периодически, время от времени, делать электрокардиограмму. Потому что именно так можно выявить возможное нарушение сердечного ритма. Нагадаем ревень тиску и ревень цукру. Значит, чтобы наша аудитория нас понимала, раньше в советское время говорили о так называемых рабочих цифрах артериального давления, которые индивидуальны для каждого пациента. Вот это и есть ошибка. Не может быть никаких рабочих цифр. Целевые цифры 130 на 80, 140 на 90. И то по последним рекомендациям, если давление повышается выше 130 на 80, уже с этим что-то нужно делать. Угу. Дорогие наши зрители, запомните: повышение давления выше 130, всего лишь навсего на 10 мм штутного столба, риск развития инсульта инфаркта увеличивается в три раза. На 20 уже на 9. В 9 раз, извините, пожалуйста. И так геометрическая прогрессия. То есть это мы должны знать. Далее. Алюкоза крови. 3,3. 5 ,5. По некоторым лабораторным, в зависимости от метода исследования, может быть 4,4, 6,6 ммоль в литре. Самое главное еще и частота вашего пульса. Она должна быть от 60 до 90. И если вы чувствуете mm -hmm. какие-то перебои в деятельности сердца, дискомфорт, немедленно нужно обратиться к своему семейному или участковому врачу и сделать электрокардиограмму. Mm -hmm. Так. Ну, це простенько. Якщо вже цього не зрозуміють і не запам'ятають, то далі вже годі говорити. Так? Пане Миколо, підходимо до найголовнішого: які моменти мають увімкнути в людині червону лампочку і примусити її щось робити, бити в набат або кудись бігти за допомогою? Существують п'ять красних тривожних флажків. Я би хотів, щоб. им уделили особое внимание. Потому как если возникают эти симптомы, никогда не надо стесняться снять трубку телефона и набрать 103. Почему? Потому что своевременное обращение за медицинской помощью поможет, возможно, во современное начало этой помощи, поможет избежать многих фатальных последствий для здоровья. Пусть инсульт не подтвердится. Пусть, может быть, э, скажем так, э, как бы это, но это не какие-то лишние действия. Это все равно это бдительность, это обращение за медицинской помощью. Итак, прежде всего, если вдруг возникает онемение половины лица, половины туловища, руки и ноги и слабость них. Второй признак. Значит, если вдруг возникает а, нарушение речи, трудности при подборе слов, вдруг и сразу. Третье если вдруг возникает внезапно сильная головная боль. Четвертое. Если вдруг возникает внезапное резкое снижение или уменьшение зрения на один глаз. И Последний, скажем так, знак опасности, пятый, если вдруг возникает внезапное головокружение, которое сопровождается тошнотой, рвотой, нарушение координации и равновесия или внезапное нарушение глотания. Вот немедленно нужно вызывать скорую помощь, потому как инсульт является состоянием опасным для жизни. Это неотложное состояние, которое требует немедленных мероприятий. Дуже сподіваюся, що ви запам'ятали оці п'ять факторів, бо вони є визначними у вашому подальшому, можливо, навіть житті. Як швидко звернеться людина до лікаря? Мабуть, від цього залежить наскільки зворотній матиме момент ті наслідки, які вже є. Тобто, чи є така можливість, ну ось у перші три години кажуть, якщо звернутися, то можна фактично 100% повернути людину до повноцінного життя. Якщо вже впродовж доби, то вже менше. Чи це міф, чи це так? Дійсно, існує таке поняття, такий тандем – «время мозг. То есть, существует терапевтическое окно при ишемическом инсульте. Ишемический инсульт – это ситуация, которая возникает вследствие закупорки сосуда и прекращения кровообращения в определенном участке головного мозга. Не разрыв судины, а лишь тромбование. Разрыв так. судины – есть уже геморрагичный инсульт, так. А то просто... угу. А это тромбование. И если наш пациент обращается, то есть, время от первых симптомов до иглы 3 часа, то при определенном соответствии, определенным критериям включения может быть пациенту проведена тромболитическая терапия mm -hmm. с использованием тканевого активатора плазминогена, который называется Актилиза. В нашем лечебном учреждении в течение прошлого года проведено 6 тромболитических терапий. А это, почему это важно? Потому что своевременное оказание помощи, если действительно пациенту все сделать вовремя, то можно либо добиться либо полного восстановления, либо хотя бы э, значительного прогресса в лечении пациента. То есть э, на глазах были же такие случаи, когда рука и нога недвижимы, угу. а после проведения процедуры, представьте себе, они начинают двигаться. И человек уже ну, совершенно выну, и, и испытывает но и качество жизни, чем мы его видели вот на карете скорой помощи, которая только доставила в приемное отделение. Это очень важно. И в вот этом есть наша бич и наша беда. Почему? Потому что позднее обращение за медицинской помощью, собственно говоря, когда уже сформировался инсультный очаг, а хочу вам сказать, что он формируется в первые сутки, и вот, когда иногда пациенты говорят, а как же так, вот мы пришли своим ходом, а вот э, ерше, ерше. становится хуже и хуже. Ну, к сожалению, увы и ах, случилась закупорка артерии. Mm -hmm. И поэтому по мере того, как происходит гибель клеток, так и наступает в общем-то, усиление симптоматики, то есть слабости в конечностях, например. Вот. Mm -hmm. Поэтому время мозг три часа от появления первых симптомов. До проведення тромболітичної терапії, тобто наша ментальність про те, що я ляжу на диван, полежу, мені стане легше, я встану, і піду, не спрацюю. Якщо вже є хоч один з оцих моментів, про які говорив лікар, все, викликайте терміново швидку допомогу. Не полежите, не допоможе, не пройде. Тепер такий момент, пане Миколо. Лікується взагалі інсульт, як на мене, просто я не фахівець у цьому ділі. в, в, основном терапевтично, так? Певный терапевтический курс, неврологический, там, как правильно сказать, и потом реабилитация. Но есть моменты, когда он лечится хирургично. Это в каких случаях? И чи действительно лечится? Ну, не всякого сомнения, очень хорошо, что вы задали этот вопрос. Я хочу сказать, что имею честь работать в том лечебном учреждении, где усилиями администрации созданы все условия и для диагностики, и для полноценного оказания помощи пациентам с мозговым инсультом. Наша больница имеет, помимо отделения для пациентов с острыми нарушениями мозгового кровообращения на 60 коек, еще мы, нам помогают реаниматологи, когда необходима их помощь, отделение на 6 коек. Имеется в структуре 10 нейрохирургических коек, и имеется 40 коек реабилитации. Там то есть полный пациент, цикл. От початку и до, фактично до выздоровления. И вот если у пациента случается геморрагический инсульт, то если локализация позволяет его прооперировать, mm -hmm. вот тут обязательно нужно… Просто в мозгу появляется гематома, Кровь, якая спекласья, якая давит на структуру мозга. Так. А, да. <свят> и очень важно, где еще расположено, потому что, если, к сожалению, глубинное расположение <свят> вот это <свят> вот, <этой> вот гематома, <свят> туда просто технически нейрохирургу добраться очень затруднительно. Но если она поверхностная, вот тут нейрохирург и его помощь просто необходимо. У нас это все решается очень быстро. После того, как больной доставляется в приемное отделение, ему проводится в срочном порядке компьютерная томография. Так уж есть у вас на базе. И компьютерная томография, так. и магнитно-резонансная томография. То есть у нас себе пациент... Ватикан. Так. Ну, Держава в державе. могу <связано> сказать, что государство в государстве, но в чем-то вы правы. И хочу сказать, что у нас еще буквально шикарнейшее физиотерапевтическое отделение. Причем оно имеет такую аппаратуру, что... Не, по, не примите это за хвастовство, вы не в каждом санатории Украины. А, в общем-то, по да большому счету, говорю, это, это встретите. Так вот, пациент попал на компьютер, доктор принимающий идет вместе с пациентом. И если только обнаруживается гематома, которая расположена латерально, ее можно прооперировать, немедленно, тотчас же приглашается нейрохирург. А нейрохирург у нас специалист своего дела Гарус Андрей Анатольевич так, человек вырезаем, да? с золотой золотыми руками вот. запросим его до студии наступного раза, потому что такая но, реклама действительно ванна это, да? это не реклама человек на своем месте и самое главное в работе нашего лечебного учреждения это командный подход потому как только команда только совместные усилия могут помочь нашему пациенту и никак иначе Заводно. А Пане Миколу, коротенько якісь дамо поради, яких чекає. Зараз наш глядач, що сидить, уважно дивиться і думає, зараз лікар мені порадить, все кидаю, палити, пити, їсти сало, чи їсти те сало, чи не їсти. Що, що взагалі робити? Коротенько, якісь поради дамо, загальні, які влаштують, ну які підходять до кожного. Перше. Не куріть. от все-таки не грайтесь з цим. От потрібно відказатися, потрібно зробити волі усиля. Не щадіть свій егоїзм. Далее, не употребляйте алкоголь в чрезмерных дозах. Вспомните о физической активности. Не надо подымать пудовую гирю. Пройдите 40-50 минут перед сном. Конечно, ловлю себя на мысль, что не всегда получается самому это сделать. Ага. Увы и ах. Я хотела спросить, А вы перед сном? Но, но увы и ах. Это и мой личный недостаток, к великому сожалению. А надо 40-50 минут пройтись перед сном. Не спеша, никуда не спешить. Но это и то скажется не досаливайте пищу, не ешьте ее слишком жирную. А, помните об умеренности в еде, потому что умеренность – это, собственно говоря, и путь к здоровому образу жизни. Но самое главное, самое важное, мы с вами все должны помнить, что один в поле не воин, и только тройственным союзом врач, больной и его родственники мы можем чего-то добиться. Дорогие пациенты, вы не думаете, что каким-то курсом вы можете излечиться на всю оставшуюся жизнь. Дуже важливо, жизнь. Вот акцентуем, а на этом еще раз звертаем Понимаете, когда случился инсульт, это уже признак того, что заболевание, которое нужно было вовремя выявлять и лечить, этого не было. И они вас уже уложили на больничную койку. Поэтому далее нужно примерно понимать, что гипертоническая болезнь, сахарный диабет, ишемическая болезнь сердца, нарушение сердечного ритма – это те проблемы, которые требуют приема препаратов. 7 дней в неделю, 30 или 31 день в месяц и 365 дней в году. Пожалуйста, я вас очень прошу, не обольщайтесь. Не думайте, что если у вас сегодня давление 110, так вас вылечили. Да, лекарства помогают стабилизировать давление, но когда вы вдруг по своей, ну, скажем так, беспечности, решите прекратить прием, а вот тут дорога, возможно, к повторным повторным катастрофам. Пожалуйста, помните это. Советуйтесь с врачом. Без врача не снижайте дозировки. Если возникает вопрос, обратитесь к врачу. Наша в этом задача и состоит в работе с пациентами, в помощи им. Никто и никогда из врачей, которые работают, не имеет права казати пацієнту ні в советі, ні в допоможі, ми для цього і существуємо. Я ще раз акцентую вашу увагу на те, що на тому, що сказав лікар раніше, у вас тиск 120 або 110 на 70, це не значить, що треба не пити пігулку, тому що ментальність спрацьовує як. Вже ж 110 Ну, навіщо її пити. Я ж тоді взагалі його десь скину ще нижче, ваш організм цього не допустить, все буде нормально. І в кінці коротенько, давайте ще скажемо про спадковий фактор про генетичний момент. Якщо в родині татко хворий на гіпертонію, мамця мала інфаркт або інсульт, то ну ми. Почему всегда при опросе пациента собираем так называемый семейный анамнез? А вот чем болели у вас, например, если вы гипертоник, болели ли ваши родители, да? Что, а с, что с ними было? Была ишемия, я, что что была я хочу сказать одно. Все-таки генетическая предрасположенность гипертонической болезни. Есть. И к сахарному диабету. Но ну, Если, допустим, больные, которые страдают гипертонической болезнью, то есть если страдали родители, большая доля вероятности, что будут страдать и дети. К сахарному диабету не само заболевание передается по наследству, а склонность к нему. И при определенном поведении, ну, при определенных условиях, Но умею, она, может, ты, она может не реализоваться, а может реализоваться. Поэтому, вот опять же, здоровый образ жизни имеет значение. Если вы помогаете ей реализоваться. На, так и реализуется. То есть, как бы сказать, дети, посмотрите на своих родителей, то, что им все чаще и чаще нужно уделять внимание, то, что они нуждаются в помощи и опеке, это само собой. Но те заболевания, которыми болеют, они, но ну, вот надо подумать вовремя, надо на себя обратить внимание, чтобы это не приведи тебе, Господи, случилось у вас. Терминалы. На жаль, час нашої передачі добігає кінця. Я дуже сподіваюся, що сьогодні слухали нас уважно і зробили певні висновки, тому що не дарма в нашій студії сьогодні був лікар-невролог третьої міської лікарні пан Микола Тарарущенко. У кінці чогось підбиваємо такі коротенькі підсумок і чогось бажаємо всім, хто нас дивився. І гадаю, уважно слухав. Я хочу пожелати. Всем жителям Чернигова и нашей области только одного – здоровья. Как врач, мне бы всех вас хотелось видеть улыбающимися, цветущими, довольными. На нейтральной территории, а не на больничной койке. Но для того, чтобы не попасть в лечебное учреждение, нужно вовремя, адекватно и полноценно все-таки заниматься своим здоровьем. Берегите себя. Всего вам доброго. Дуже дякую і сподіваюся, що почули сьогодні і мене, і лікаря. Сьогодні з вами була в ефірі чергова передача Будьте здорові, медичні сьогодення. Дуже сподіваюся, що, хоча б трошечки зробили вас мудрішими і здоровішими. На сьогодні це все. Чекайте нас, як завжди, посередому 21 першій годині. І традиційно бувайте здорові.